Тай студія зараз під стінами СБУ відбувається акція Вимагаємо безпеки. Організатор Єгор Фірсов. Він же лідер політичної ініціативи Альтернатива. Зараз розкаже, що це за акція та чого вимагають мітингувальники. Добрый день. Мы, как наша инициатива, и вообще представители здесь на, этой, на этом мероприятии, преимущественно представители вообще Востока, которые знают не понаслышке, что такое война и сепаратизм, мы вот собрались в службы безопасности. И с такой вот акцией значит, мы прикрепили всех основных фигурантов сепаратизма, их фамилии, имена, и прикрепили доказательства, что они виновны к этим всем процессам, с их цитатами, с их заявлениями с их митингами, то есть все есть. Служба, вот, знаете, уже 2014 года прошло больше трех лет, уже есть четвертое лето войны, и мне кажется, что вообще на четвертый год должны быть какие-то выводы. Если выводов нет, если нет виновных в этих всех процессах, это очень и очень тревожный сигнал. Поэтому наша цель нашего мероприятия это надавить на СБУ и заставлять ее, ее этот орган по максимуму расследовать э, уголовные дела и передавать их в суд, потому что практически ни одного э, дела не было передано в суд. Хотя фигурантов вот этих всех сепаратистских митингов, которые привели к войне, сепаратистских движений, их очень много. То пока реакции СБУ не было реакции СБУ нет. Более того, я готов там вот недалеко от меня все обращения, которые я подготавливал в СБУ, и последние обращения, которые датированы еще в апреле этого года, нет на них ответов. Не ни СБУ просто молчит нагло, э, нарушая при этом закон, нагло игнорируя требования закона. То есть э, сегодня даже на мероприятие не вышли ни представители СБУ, ни глава СБУ, ни пресс-секретарь, вообще не вышел никто. Хотя, опять же, повторюсь, мы вышли с доказательствами. То есть если бы СБУ было заинтересована в том, чтобы ну, каким-то образом расследовать эти преступления, она бы, э, ну, как бы вышла к нам и попросила бы, отдайте, дайте, передайте все материалы, флешки, диски, что у вас есть. Мы готовы, посмотрите, что есть у нас. Ну, как бы начался бы какой-то диалог. Но диалога нет, и это очень плохой сигнал. Поэтому ну, мы, как люди, которые искренне от этого пострадали, считаем, что это проблема вообще всей страны, это угрожает национальной безопасности всей страны. И мы будем делать все, знаете, кричать везде, писать, требовать, пока эта ситуация не будет разрешена, пока виновники вот тех событий 2014 года, организаторы их, не получат реальные сроки, не отправятся за решетку. Дякую, пане Егор. Акция тревает, люди еще могут подходить и поддерживать ее. Наразится вся информация в студии.